Арактойский мост – одна из самых популярных достопримечательностей Чемальского района. Чем же популярно это место? Ну, во-первых, мост очень фотогеничен. На нем получаются классные кадры фото и видео. А еще именно в этом месте самая большая глубина во всем русле реки Катунь. По некоторым данным, глубина здесь составляет 75 метров. Это как 5 пятиэтажных домов, поставленных друг на друга. Представляете, какая огромная глубина?